там идет промзона, она лишь я. Сесиновато идет железнодорожная полоса к карьеру. То есть там укрепрайон очень хороший. Там блокпосты, не блокпосты, а железобетонные блоки, железобетонные подвалы, они на вагонетке. Сесиновато подъезжают пенометы, отработали и уходят обратно. Нам, естественно, как бы не всегда можно стрелять, в основном никогда не застрелять на точку сейчас мы поедем. Там через карьер получается 800 метров и уже наши друзья, так сказать. Здесь немножко дальше, где-то километр через зеленку. Тут они в основном со стрелкового. Когда лезут ДРГ группы, со стрелкового оружия они отстреливают нашу эту позицию, которую мы сейчас поедем. А, ну что, а. а. ну, да, такая... Вы, завжди, меняются, да? И... Одні ставлять розтяжки по-своєму, інші приходять нові розтяжки, ставлять. Ми наближаємося ближче до так званої сірої зони. Тут у цьому селищі Поблизу Авдіївки часто блукають розвідувальні групи противника. Тому пересуватися тут можна по ледь помітним стежкам, якось, наприклад, ось ця. Поехали. Туда поехали. За салушка. Савушка упала. За 125. -ка. Это наверняка. Вот подивите, что забыло осколками по кругу. А лупили только по пенсионерам. 7 часов лупили. Как, кто этот, я не знаю. Кто. Басурин, это какой-то министр обороны ДНР. Вот ему послание это я хочу передать лично. Потому что били только одних пенсионеров. Четырех пенсионеров ранили, одного тяжело, три более-менее. Люди поуезжали, побросали вон икос, и косы, все. Все разбито, все разрушено. Что это такое? Я родилась и выросла здесь. Родилась вот здесь, выросла. Вон моя родительская хата вторая, от угла разбита, вон крыша вся. А летела, я скажу, в какое направление. Вот, с объездной дороги.